Посадка клубники на мульчирующее агроволокно имеет ряд преимуществ в сравнении с традиционным способом посадки клубники. Благодаря агроволокну нет необходимости в прополках, грядки клубники не зарастают сорняками, плюс идет удержание влаги на более продолжительный период. Медведка, слизни не повреждают спеющие ягоды, весь урожай имеет чистый и привлекательный вид. Агроволокно хорошо пропускает воздух и влагу. Снег на черном агроволокне ранней весной быстрее тает, чем на земле. Корни клубники быстрее прогреваются. Выбирать мульчирующее агроволокно следует плотностью 60 грамм на квадратный метр. Меньшая плотность не столь прочная. Ширина материала в данный момент представляется в двух размерах – 1,60 и 3,20. Для посадки клубники следует выбирать ровные места с минимальным наклоном. В низинах саженцы клубники замуливаются после сильных дождей или таяния снега. Перекопку грядки проводим минимум за 2-3 недели до высадки клубники. После перекопки хорошо выравниваем грядку граблями. Данный период позволяет земле уплотниться естественным путем, благодаря чему при перемещении по черному агроволокну земля не вдавливается. Полотно на стыках накладываем внахлёст 10-15 см, прижимая кирпичами, брусками. По периметру можно выкопать небольшую канавку, края материала завести в углубление и присыпать землей. Можно закрепить края с помощью металлических пластиковых скоб, кирпичей, не принципиально. Натяжка агроволокна должна быть не слишком сильной, но и не слабой. Посадку клубники на агроволокно проводим по схеме 60 см между строчками. Расстояние в строчке между саженцами не менее 30 см. С помощью рулетки и мела делаем разметку. Ножом делаем крестообразные разрезы. Края разрезов обрезаем или заворачиваем вовнутрь. Приобретая черное полотно с уже готовыми отверстиями, вы значительно ускорите процесс посадки клубники. Размер посадочной ямы равняется объему высаживаемых саженцев клубники из емкостей или длине корней клубники с открытой корневой системой. Слишком длинные корни подрезаем до длины 15 см. Сажая саженцы клубники на агроволокно, не стоит заглублять корневую шейку. Неправильная посадка приводит к загниванию или вымерзанию растения. Сердечко клубники должно находиться строго на одном уровне с землей. Выращивая клубнику на черном агроволокне, укоренение розеток для размножения придется проводить в отдельные емкости. Из личного опыта укоренение усов клубники провожу в стаканчике объемом 200 мл. Если вы задались целью высаживать клубнику на агроволокно в больших объемах, будет целесообразно для облегчения посадки клубники сделать щуп. Ссылка размеров щупа будет под видео. Стопы ног размещаем между разметкой, тем самым обеспечивая необходимую натяжку полотна. Проворачивая щуп, делаем отверстие в укрывном материале. Землю из щупа удаляем при помощи прута сверху вниз, в отдельную емкость. Перед извлечением увлажненных саженцев из емкости слегка мнем стаканчик. В посадочную яму вносим 1-2 ложки компоста, торфа или огородной земли. Стаканчик имеет конус, поэтому необходимо заполнять пространство в земле, чтобы не возникало воздушных пустот при посадке клубники. Вносить минеральные удобрения в посадочную яму при таком способе посадки клубники нежелательно, потому что идет непосредственный контакт удобрения с корнями клубники, что в свою очередь в большинстве случаев приводит к гибели саженцев. Полотно имеет хорошую водонепроницаемость. Капельный полив в основном разматывает под полотно, но для продолжительного сохранения капельного полива можно размотать сверху, что позволит нам убирать полив на зиму в теплое помещение, продлевая срок эксплуатации ленты. Хочу отметить, что агроволокно на протяжении 7-10 дней не очень хорошо пропускает воду, поэтому на начальном этапе вода может скапливаться на агроволокне. Капельный полив снижает распространение грибковых болезней. Обратите внимание на влажность почвы.
Сажая саженцы клубники в сухую землю, есть вероятность осыпания краев, что в свою очередь создает неудобства. Посадив клубнику на агроволокно, ваши грядки будут ухоженными, ягоды чистыми, а подкормку растений можно проводить через капельный полив или листья клубники.